voudrais proposer, en surplomb un peu avec l'intervention de mes collègues sur la question de la ville régulière, je voudrais proposer une réflexion de type anthropologique. Прежде всего, позвольте мне поблагодарить всех тех, кто пригласил меня на данный круглый стол, на эту встречу. И предвосхищая выступление моих коллег, я хотел бы, чтобы мы все немного задались вопросом антропологического характера, что же такое город будущего. Comme beaucoup de nos villes du côté de l'Europe, du côté de l'Amérique, sont réglées par la question du tracé régulier. Nous voyons que les villes de la période soviétique, Almaty ou Bishkek, sont également réglées par ce damier régulier, par cette régularité. Большинство городов Соединенных Штатов Америки, либо Европы, включая также и ваши города, например, Алматы или Бишкек, их очертания выстроены регулярным образом, то есть с образованием прямого угла, прямых улиц. On connaît le succès de ce schéma, de ce dessin d'architecte avec les villes du mouvement moderne, du mouvement corbusien pour ce qui nous concerne, et leur expression de ce côté-ci de l'Asie. Et ce tracé régulier a une très longue antiquité, très longue antériorité. Ссылаясь на Корбузье, мы можем сказать, что вот такие вот регулярные города, их очертания, они известны давно, со времен античности, и они дошли до наших дней. Et vous savez, mes collègues le montreront, l'évoqueront, que les premiers tracés réguliers que tous les étudiants en architecture trouvent dans leurs ouvrages d'études sont des tracés hippodaméens qui nous renvoient notamment à l'Antiquité grecque, avec la ville de Milet, la ville de Priene, dont les schémas sont reproduits partout, ce qui montre l'ancienneté de ce dessin d'architecte. Что это такое? Это очертания городов, разбитые на определенные квадраты в виде шахматной доски, известные со времен глубокой древности. И мои коллеги подтвердят в ходе своих выступлений, что данные города известны еще под названием гипподамовых городов, например, гипподам Милецкий или гипподам Приенский, датируются древними временами, когда еще существовали греческая колонизация. Et là, ce serait intéressant qu'on puisse avoir des images, parce que mon propos sans des images n'a aucun intérêt. Знаете, конечно, я был бы очень рад, если бы показали картинки, потому что мое выступление без картинок не представляет никакого интереса. Je vois rien du tout, moi, là. On les voit sur le côté, Jean-Paul. Oui, vous les voyez bien. Alors, oui. Vous devez voir le premier schéma, qui est le schéma très très connu d'Hippodamos de Milet pour la ville de Milet, qui est une régularité de dessin qui n'a pas de fondement autre que de régler la fonctionnalité des occupations dans la ville. Вот вы видите здесь очень известную схему гипподама Милецкого, это гипподамов город, так называемый один из первых регулярных городов. Такой шахматный план, будем так говорить, он отвечает прежде всего функциональному видению и организации структуры города. Même le tracé de Milet, par exemple, du... Oui. Ah, est-ce qu'on pourrait éteindre les lumières? Oui. А можно ли как-то выключить свет, пожалуйста, чтобы лучше было видно? Voilà, avec Milet, nous sommes au 5e siècle avant Jésus-Christ, et l'Antiquité, de nombreux schémas ont précédé cette époque-là, des schémas qu'évoquera notamment Thierry Jean Monod, dont il y a une très grande antiquité et antériorité de ce dessin. Et опять позвольте мне вернуться к данному рисунку. Это гипподам Милецкий. Город под таким названием датируется V веком до нашей эры, хотя до этого времени уже существовали более древние города, и мой коллега, он продолжит об этом говорить. Подобные города, подобного очертания, характеризующиеся прямыми и широкими улицами. On va trouver un autre type de régularité de dessin urbain avec l'urbanisme baroque notamment,
dans sa version française avec Versailles, mais à Saint-Pétersbourg et dans de nombreuses villes européennes. Конечно же, вот такого рода города мы еще найдем в поздней эпохе, например, в барокко, при строительстве Версаля, либо строительстве Санкт-Петербурга. Et enfin, on arrive à l'époque moderne avec cette régularité mise en œuvre par le point de vue fonctionnaliste pour des capitales du XXe siècle, telles que Chandigarh, par Le Corbusier, et d'autres villes de notre siècle, qui reprennent cette régularité avec la même justification, d'organiser les activités humaines fonctionnellement. И в конце концов мы можем найти отражение вот этого построения, такого очертания городов уже при строительстве современных городов, современных столиц, план которых отвечает именно функциональному видению организации структуры города. Alors, ce tracé... Это город Чандигар в Индии. Ce tracé était réputé universellement reproductible, selon l'adage des fonctionnalistes et de Le Corbusier, disant que partout, je cite Le Corbusier, partout les hommes ont des besoins identiques. Вы знаете, вот этот вот функциональный подход, он в большей части применялся, я могу процитировать Корбузье, известного архитектора, на которого очень многие ссылаются, что именно такой подход обеспечивал удовлетворение функций сообщества идеального поселения. Alors, je voudrais vous proposer quelques vues rapidement que vous connaissez bien sur le résultat de la mise en œuvre de cette régularité. Je vais très vite, vous connaissez. Если tout позволите, ça. вот сейчас вы видите картинки, да, фотографии, представляющие как результат вот такой регулярности построения города, который вы, конечно же, хорошо знаете. Et en contrepoint, avec ce point de vue fonctionnaliste, je voudrais vous montrer un schéma de régularité autre qui, lui, a des fondements cosmogoniques, c'est-à-dire qui trouve sa justification d'une vision symbolique de la création de l'univers. Et pourquoi ce n'est pas simplement une anecdote anthropologique, c'est que c'est le schéma qui règle aujourd'hui la ville chinoise. Et on ne peut pas faire l'impasse en matière d'urbanisme avec le XXIe siècle de la Chine. И позвольте мне вам представить пример Китая, пример регулярности строительства городов как стратегии китаизации пространства. Конечно же, без Китая мы не можем пройти, потому что здесь очень много говорится о космогонизме, да, отражающем видение, представление человеком его окружения. Alors je vais développer rapidement cette vision de la cohérence entre le ciel et la terre qui a servi depuis la période des Chu, c'est-à-dire le 7e siècle avant notre ère, jusqu'à la capitale de Mao Tse-tung, Pékin d'aujourd'hui. Ce sont ces principes-là et ces mêmes raisons qui justifient les tracés chinois. Ce n'est pas simplement une question de dessin d'architecte. Вот это вы видите, это не просто рисунок архитектора, а это именно отражение космогонической модели представления мира китайцами, которые берут свое начало в античной космологии. Это династия Чу, c'est quel siècle? 7 век, простите, до нашей эры. Donc, selon ces récits antiques de la création de l'univers chinois, que l'on retrouve dans ces mythologies antiques, le ciel est rond, la terre est carrée. Et toutes les œuvres humaines sur la terre, notamment la ville, la maison, mais d'autres objets, vont se décliner selon la régularité du carré et l'orthogonalité. С древнего периода Чжоу, это вот 7 век до нашей эры, как мы говорили, китайский город традиционно формировался согласно модели, основанной на городской симметричности, которая представляет собой, что
Вот круг – это небо, а квадрат – это земля. То есть квадратные коробки – это город, окруженный квадратной прямоугольной стеной. Vous retrouvez sur ce schéma cette vision d'un ciel qui est une coupole et de la place entre le ciel et la terre du Fils du ciel, c'est-à-dire à la lettre, ceci exprime que l'empereur de Chine est le Fils du ciel, dont le rôle est d'ordonner l'organisation des affaires sur terre, et notamment urbaines. Et moyennant cette idée, la capitale est carrée, la ville est carrée et régulière, toute chose aménagée, humanisée, s'organise selon le carré. И как вы видите здесь, купол это представляет небо, и как я уже говорил, квадрат представляет землю. Est-ce que vous pouvez revenir sur l'image précédente, s'il vous plaît? А в середине это центр взаимодействия между землей и небом. Это император, это центр. И так как император представлялся как сыном небес, то в центре всегда находился императорский дворец. Дворцы государей или императоров располагались именно по этой оси. On retrouve cette vision dans des mythes d'origine, notamment le mythe du char, le char du leader, de l'empereur, qui est couvert par un dé, une couverture en forme de coupole, et dont le chariot, les ridelles du chariot, le périmètre est un carré. Et la place du conducteur a le même nom dans le palais impérial, le palais de l'harmonie suprême ici, que sur ce char. Il y a une correspondance étroite entre ces deux figures. Если мы посмотрим здесь, мы видим изображение, которое представляет своего рода колесницу, потому что Вселенная – это колесница или дом начальника. Мир часто сравнивает с колесницей на платформе, покрытой навесом. Навес круговой и изображает небеса. А Земля представлена квадратной коробкой, которая поддерживает того, кто сидит в колеснице. D'autres figures très fréquentes en Chine nous disent la même chose. Le ciel est rond, la terre est carrée. Par exemple, la tortue, qui figure devant la plupart des temples chinois, avec ses pattes qui dessinent un carré et sa carapace qui dessine une coupole, fixée souvent par une stèle, c'est-à-dire une pierre qui constitue l'axe du monde, pour fixer ces deux choses, est une vision du cosmos. Вот такое отображение квадрата Земли и круга купола, небесного купола, можно увидеть еще зачастую и в других представлениях, как черепаха. Вы знаете, что китайцы считали, что 8 столбов соединяют периметр Земли с небом. Так вот, черепаха – это мифическое животное, которое, вот здесь изображение говорит о том, что округлость панциря означает небеса, а 4 ноги рисуют на Земле квадрат. Китайцы долго думали, что они могут обеспечить стабильность Земли, делая каменные скульптуры черепахи и заставляя их нести тяжелую стелу. Vous retrouvez ce même récit sur les monnaies chinoises à gauche ou sur des miroirs à droite qui montrent entre le cercle extérieur qui figure le ciel et l'orifice intérieur qui figure la terre. Sur la médaille, vous avez par exemple des constellations qui sont une vision du cosmos sur cet objet minuscule qui est la monnaie. Символичность китайского представления мира также можно увидеть на монетах, китайских монетах слева, или вот вы видите рисунок справа, это зеркала. Вот вы видите, что внешний круг это представляет небеса, космос, да, а в центре квадрат означает Землю. Между этими пространствами иногда еще наносились другие изображения, которые могли представлять также и созвездия. Même figure disant la même chose avec les vases Tsong, dont l'origine est un outil divinatoire
qui se présentait sous la forme d'un tube avec le percement circulaire et les parois extérieures carrées. Il est devenu un vase ensuite et il a gardé le même nom. Il dit la même idée du cosmos. То же самое можно увидеть на так называемых цонговых вазов. Под этим названием объединяют ритуальные предметы в виде трубок, да, сосудов с цилиндрическим внутренним сечением и квадратным сечением по внешней форме. Это, опять же, отражение Земли и неба. La boussole, je vais accélérer là. La boussole raconte la même histoire et à droite, j'ai mis la disposition des tables et des chaises dans un restaurant chinois aujourd'hui. Bien entendu, aucun Chinois aujourd'hui ne croit que le ciel est rond et la terre est carrée. Mais ça montre simplement qu'un symbole peut perdurer après la disparition de l'objet qu'il a vu naître. Je vous invite à vous interroger là-dessus sur la question de la yourte, qui est sur le drapeau national. Слева, я хочу еще дальше пойти. Слева вы видите изображение магнитного компаса, который также в себя включает некоторые элементы Земли и космоса. Справа вы видите изображение рассадки гостей за современным китайским столом. Вы видите, что стол круглый, а рассадка производится в виде как бы формы квадрата. Конечно же, на сегодняшний день никто в Китае не считает, что Земля квадратная, а небо круглое. Но, тем не менее, вот эта традиция до сих пор сохранилась. И, может быть, кто-то из вас может сейчас задуматься над формой юрты. Почему юрта имеет свою особую форму? Voici maintenant, en arrivant dans le champ de l'architecture, le temple du ciel à Pékin, parce que c'est le temple du ciel, l'édifice est circulaire, c'est le seul cas d'un édifice circulaire en Chine, et il est situé sur la terrasse de la terre qui est carrée. Donc l'architecture nous dit à la lettre cette cosmogonie. И сейчас вот вы видите, теперь мы перейдем к архитектуре, сейчас вы видите изображение в Пекине храма неба. Так как это храм, и тем более небо, его форма, его здание, она круглая. Но он находится на квадратной площадке, отображающей Землю. Это единственное здание кругового плана китайской архитектуры. Voici un édifice rituel reconstitué qui s'appelle le Mingtang, par lequel l'empereur procédait à la réception des populations qui lui devaient tribut. Il y avait donc une cérémonie qui se déroulait sur cet autel, dont les 9 cases désignent 9 orients avec 9 peuplades dont les chefs venaient faire allégeance à l'empereur. Il y a cette cérémonie dans le film de Bertolucci, Le Dernier Empereur. На этой, вот вы видите здесь изображение Минтанга, на этой ритуальной террасе, представляющей империю, император как бы принимал представителей подданных народов. И в зависимости от цвета песка, покрывающих террасы, проводилось различие от направлений. Соответствие. Комнаты могут представлять 9 ячеек или 5 ячеек. И эта цифра собой представляет Танминг эпохи Сонг. Это одна из последних династий. Voici un système de division des terres en Chine, traditionnel, qui consiste à faire un carré à 9 cases. Les agriculteurs des paysans cultivent chacun l'une des 8 cases. Et la case centrale, les revenus agricoles sont versés au trésor public. C'est à la fois un découpage des terres, un allotissement, c'est également un principe de prélèvement de l'impôt. Другой интересный пример – это схема разделения земли. Система разделения земель, при которой каждая из 8 семей, вот вы видите, что здесь квадрат разделен на 9 ячеек, так вот
8 ячеек, которые по внешней стороне квадрата, будем так говорить, обозначали, что каждая из 8 семей должна была обрабатывать свой участок земли за свой собственный счет. А продукт центрального квадрата выращивался всеми вместе. И урожай, полученный при производстве и обработке данного квадрата, он направлялся императору, либо в государственные закрома. Это своего рода представляло принцип, не только принцип разделения земли, но и способ взимания налогов. Voici le plan d'une capitale qui est la Chang'an, la actuelle Xi'an, qui met en œuvre ces principes du traité des Chu, là c'est au 7e siècle après, pour la construction d'une capitale impériale. Здесь вы видите другой план, это план города Чанган, столицы эпохи Тан, и также в строгой сетке, предписанной Чжоу, имперский город представлял здесь столицу. Это Пекин династии Мин. Oui, cette ville avait 1 million d'habitants. И в данном городе проживал 1 миллион жителей. Le traité des Chu que j'ai évoqué ne contient aucun dessin. C'est une force du tracé régulier. C'est ce que rappelle Marco Polo lorsqu'il décrit Pékin. Il ne fait aucun dessin. Il nous explique qu'en faisant un carré orienté nord-sud et en traçant des rues qui vont d'un côté à l'autre, du nord au sud, de l'est à l'ouest, on n'a pas besoin de dessiner pour comprendre cette régularité. Я в своем выступлении ссылался на Чжоу, да, или на договор так называемый Чжоу. Нигде в этом договоре вы не увидите описания, вы не увидите рисунков, потому что очень просто было представить, каким должен выглядеть квадрат и каким образом застройка города проводилась с севера на юг, либо с запада на восток. Для этого не нужно было описывать, и Марко Поло, когда он говорил о таких городах, он не делал рисунки, потому что было просто объяснить. Voici le plan, un extrait du plan de Chang'an dans les années 90. Это вы видите план Шангана 90-х годов, 1990-х годов. Qui montre lorsque la capitale se rétrécit sous la dynastie des Ming, le rectangle se réduit à l'intérieur du périmètre précédent, mais reste orthogonal. И вы видите, что это Пекин династии Мин, и вы видите, что прямоугольник при росте, расширении столицы, он немного сужается внутри, тем не менее оставляя за собой, как бы трансформируясь в квадратную структуру. Et vous voyez le quadrillage qui se poursuit au-delà des murailles et qui va se prolonger dans les campagnes pour découper l'espace rural avec la même maille, d'où l'extraordinaire cohérence de cet aménagement de l'espace. И вы увидите, что каналы, которые обеспечивают доставку воды в восточные и западные рынки, вот они как бы продолжение застройки городов, оно плавно перетекает из центров города в пригороды и следует тем же самым принципам. Voici l'exportation de ce plan des Tang au Japon, notamment à Kyoto, mais qui n'est plus visible puisque la ville s'est transformée ensuite sur d'autres principes. Donc elle est restituée par un tracé artificiel. Вот этот принцип танго, он также был в каком-то роде экспортирован или применен другими странами. Здесь вы видите изображение план-схемы Токио, практически повторяющее танк в его первозданном начале. Voici une figure des villes oasis chinoises dans le désert, dans le Xinjiang d'aujourd'hui, dans le Turkestan chinois, dans le Taklamakan, jusqu'aux années 1970. Здесь вы видите Синьцзянь до 1970 года, пустыня Такламакан, Китай, это уйгурские города. La régularité chinoise que vous voyez à gauche s'oppose à la ville dite turque sans se rejoindre.
вы видите, что с левой стороны регулярный китайский город, он как бы в противовес стоит турецкому городу. Toutes les villes oasis, distantes de 400 ou 500 km, qui jalonnaient la route de la soie, étaient construites sous ce schéma, où la culture chinoise ne se mélangeait pas avec la culture turco-mongole. И если мы посмотрим на те города-оазисы, которые расположены вдоль шелкового пути, то практически все повторяют вот такую же схему. То есть китайский город регулярной застройки нисколько не смешивается с торговым городом как бы турецкого типа. Cet équilibre millénaire cesse dans les années 80 et la régularité va se remettre en marche dans toutes ces villes. Le phénomène suivant va avoir lieu jusqu'en Mongolie et Xinjiang. Вот это вот тысячелетний баланс или равновесие прекратилось в 1980 году. В частности, когда в Синьцзяне началась нового рода застройка. Voici des plans de villes coloniales chinoises dans ces zones extérieures à la Chine. Здесь вы видите план колониальной застройки китайского города за пределами Китая. Et en 1980, la ville de Turfan, Touloufan selon le nom, laisse encore deviner l'emplacement de la ville chinoise et de la ville turque. И в 1980 году город Турфан, он практически начал застраиваться по китайскому типу, вытесняя турецкого типа город. Et le maillage contemporain qui se met en œuvre à partir de ce moment-là, l'extension de la ville chinoise, va peu à peu intégrer les deux figures en une seule. И практически постепенное расширение китайского регулярного города начинает пошагово поглощать вот эти вот турецкого типа несимметричные города. Voici le processus qui démarre dans les années 80 et qui est maintenant consommé. Вот это процесс, который начался в 80-х годах, процесс поглощения. La première en haut, c'est l'existence des deux villes à distance qui a existé sur 2 millénaires. Вот смотрите, вверху, самый верхний рисунок, это сосуществование двух типов городов, которое было на протяжении двух тысячелетий. Et peu à peu, les tracés réguliers chinois vont pénétrer la ville ouïghour, la démolir maille par maille et substituer l'espace, l'architecture et l'urbanisme chinois. И постепенно, как вы видите, китайский принцип застройки регулярного города начал поглощать уйгурскую часть, вытесняя ее из своего плана. Donc ce scénario s'est déroulé, il a fait l'objet de ce que j'ai étudié, dans une indifférence générale, aussi bien de la part des architectes que des organismes internationaux. Toutes ces villes oasis, la dernière où il reste un petit peu d'architecture ouïghour est Kashgar. И вот такого рода застройка, она всегда представляла интерес для меня. Я всегда об этом говорил, исследовал это и поднимал этот вопрос с международными организациями, в частности, рассматривая застройку города Кашгар. Une autre expression de la régularité chinoise, dans l'habitat souterrain en Chine, dans les provinces du Laos, 30 millions de Chinois vivaient dans ce type d'habitat en 2000. Другой тип проживания китайцев – это как бы подземный тип проживания, подземные застройки. Можно было такого рода застройки обнаружить еще до 2000 года. 30 миллионов жителей жили в такого рода застройках. Voici la comparaison du même type d'habitat en Chine et en Tunisie, dans le sud tunisien.
avec des conditions de sol, de climat identiques. La seule différence dans les tracés, c'est le paramètre culturel qui demeure en Chine autour de la régularité et n'existe pas dans la culture berbère, pour un même type d'habitat. Здесь вы видите сравнение двух видов такого рода подземной застройки, которые существуют в Китае и в Тунисе, за единственным исключением, что если мы возьмем китайский тип застройки, то мы увидим, что здесь регулярная застройка, в то время чего нельзя сказать про Тунис, потому что у берберов такого рода культуры не существовало. J'ai voulu montrer par ce schéma que le fondement de la régularité en Chine vient d'une vision symbolique de l'univers. Et je termine là-dessus. Почему я об этом говорю? Потому что если мы еще раз обратим внимание на китайский тип застройки городов, прежде всего он основывается от мировоззренческого понятия, от того, как китайцы воспринимали мир. На этом позвольте я закончу. Voilà, je vous remercie. Спасибо.